Компания TriStar Pictures. Приветствую снова, друзья, всех на моем канале. Сегодня прекрасное субботнее утро, очередной поход и, как говорится, вторая часть попытки разведения костра. Я пересмотрел еще раз, скажем так, то, что уже вот слито на мой канал, учел какие-то нюансы, какие-то свои ошибки, подготовил розжиг, нашел вот нормальное место, то есть уже перед тем, как начать съемку, я уже подготовил подложку, то есть какие-то небольшие дрова, вот эта вся сушина у меня в распоряжении. Некоторые моменты я сейчас тоже буду ускорять, как бы, да, ну, все буду делать вот именно на камеру, то есть, как бы, да, чтобы все-таки саму развести костер, вот на привале, как бы, да, и, ну, максимально все, конечно, буду стараться делать ножом, если что, есть пила. Ну что, ребята, погнали. Если совсем не получится с розжигом, который я подготовил, тогда я уже прибегну к хитрости уже при помощи газовой горелки разожгу костер. Но этого делать, если честно, не хотелось. Так, что у меня сегодня по розжигу? Я приготовил парафиновые эти кружочки из ваты. И вот розжиг на основе мыла и бензина. Но бензина у меня не было, поэтому я попробовал сделать из жидкости для распалки мангалов. Ну, посмотрим, что получится. Так, вот. Первая парафиновая, это спонжик парафиновый. Сейчас будем пробовать. Блять, горит все что угодно, только не, блять, у меня эта вся хуйня. Ой, блядь. Что-то я определенно в этой жизни делаю не так. Нахуй. На этом отрезке видео со звуком что-то пошло не так, поэтому его пришлось записывать отдельно дома. Здесь я уже разогрел себе кашу на своем костре и поставил воду на чай. Я не преследовал цель разжечь большой костер, потому что того, что горит, мне хватало для приготовления пищи и для обогрева. Я уверен, что если бы мне пришлось оставаться с ночевкой, то в ход бы пошла сушина, которая находится у меня за спиной, и рядом находилось еще много классных сухих дров. Мне не пришлось пользоваться пилой, которую я с собой взял, я все ломал руками. И если бы понадобились дрова покрупнее, тогда в ход пустился бы нож. Пила не нужна была совсем. Ну вот, дорогие друзья, пока наш костер завязывается. Все получилось в этот раз с первого раза, потому что все-таки, ну,
Первый раз то видео уже, которое есть, я заходил как бы, ну, спонтанно к рожику костра, как бы, да. Ну, то сегодня вот подготовив малейший рожек, то есть, да, вот буквально с одного вот подготовленного спонжика в воске, да, воскового, уже получился костер, то есть, как бы, да, есть, когда рядом достойная распалка, все горит, все работает с первого раза. У меня вот здесь на месте моего привала вот куча таких вот веточек. Костер разжегся, костер работает. Я, если честно, очень рад, то, что костер получился. Давайте еще раз оговорим все-таки, как я это сделал. Да. Я пришел на место, подготовил место, где будет гореть костер, то есть расчистил весь снег. Сегодня маршрут был, кстати, очень интересный. Приходилось пробираться даже сквозь сугробы по колено. У нас сегодня температура порядка минус 6, минус 7 градусов. Вот, я оделся в легкую одежду, взял с собой на всякий случай бушлат армейский. Вдруг, если холодно станет. Одна из основных задач сегодняшнего похода это было разведение костра. Все-таки, чтобы понять саму специфику разведения зимнего костра. Ну и вот все-таки продолжим, все-таки, да, как же я это сделал. То есть, опять же, повторюсь, я пришел на место своей стоянки, расчистил полностью снег, сделал подложку из коры. Заранее уже у меня были заготовленные вот эти вот ватные спонжики в парафине. Вот я сначала разжег его, ну и потом уже начал подлаживать мелочь, как бы. Вот сейчас уже можно подлаживать все крупнее и крупнее ветки. Костер уже занялся. Костер уже уверенно горит. Вот, в принципе, я уже согреваюсь. Если бы не получилось развести костер, пришлось бы одевать бушлат и утепляться. Что я тоже, кстати, как я уже сказал, на всякий случай взял с собой. Я, как вы видите, не вылаживаю никаких там определенных костров, там колодцы и тому подобное. Да? То есть моя основная задача, еще раз повторюсь, просто понять и научиться разводить костры. Ну вот сегодня очень повезло то, что я нарвался на вот эту вот сушину, которая целиком здесь вот практически рядом со мной вся лежит. Вот такой вот интересный получился костер. Здорово, рад на самом деле, что все получилось. Ну вот, ребята, вот так вот оказывается просто разводить костер в лесу. Достаточно просто немножко подготовиться. И все у вас определенно получится. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем добра!